Здравствуйте, уважаемые зрители! Вы на канале Market Камин. Сегодня у нас еще один камин Chester Lux. Камин-бар с дверками и большой открытой полкой сверху. В данном случае цвет камина белый дуб с золотой патиной. Золотая патина нанесена в структуру дерева, а также она нанесена по фрезеровкам, по периметру столешницы, по низу камина. Размеры камина вы можете посмотреть по описанию. Щелкните. Очаги мы устанавливаем сюда разные. В данном случае стоит очаг Panoramic 25 кварц с выпуклым стеклышком, с кирпичной кладкой внутри очага, с крупными дровишками. Один из самых популярных очагов. К очагу в комплекте идет вот такой вот пультик. Можно включить звук потрескивающих дровишек. Можно регулировать яркость пламени, можно включать функцию обогрева и задавать комфортную температуру. То есть современный очаг со всеми нужными функциями. Размеры мы делаем любые. Варианты посмотрите у нас на сайте. Довольно вместительные дверки. Внутри имеется полочка. Дверки с доводчиками закрываются плавно. И такая же точно дверка с другой стороны. Кому понравился данный камин, звоните, пишите, делайте заказ на сайте, сделаем вам такой же, либо в любом другом цвете. Вариантов у нас очень много. Можете прислать фотографии вашей мебели, мы подберем похожий цвет. Предоплату мы не берем. Оплачивайте на месте при получении, если вы в Москве и Московской области. Не забудьте подписаться на канал, поставить лайк. Подписчики очень помогают продвигать видео, чтобы все видели нашу скромную работу. Всего вам доброго!